Школьный двор и смех подружек Самый чистый, самый звонкий И бегут по теплым лужам Босоногие девчонки И уже других качают Наши школьные качели Школа, школа, я скучаю Как мы быстро повзрослели с голубками все летят ко мне из детства, беспокоит моя память. Эти 10 лет промчались, разве не звонок прощали В сентябре откроешь двери, ты со всем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без вас. Встречайте, на нашей звездной дорожке Одиннадцатый А-класс со своим классным руководителем, заместителем директора по учебно-воспитательной работе, магистом Литературы, с Мариной Федоровной и учителем начальных классов, заместителя директора по негласной работе Михайловой Ольгой Васильевной. Приветствуем! предоставляется лучшим постовцам, выпускникам школы Лютову Александру, Нешеву Александру, Попову Станиславу и Панькову Евгению. Флаг Российской Федерации предоставляется выпускнику школы, активному работнику в работе лидеров Союза молодежи Ставрополья Пагасян Араику. Флаг поднять! Смирно! Равнение на флаг! И счастье будет, пусть в избытке. Примите от выпускников эти благодарственные слова. Чтобы задавать движение векторов, в школе существуют строгие, но справедливые заучи и директора. Наших чувств, нерастраченных в чашу, И жесткость дыхания весны, И любовь, и признательность нашу Адресуем директору мы. За что мы любим завучей своих, За доброту, за красоту. Они готовы для детей своих Отдать тепло своих сердец. Бывают строгими порой они, И строгий взгляд бросают нам с собой. Но не забудем мы вас никогда. Вы сердце остаетесь навсегда. Дорогие наши заучи, Марина Федоровна, Лариса Александровна и Ольга Васильевна, спасибо вам! Дорогие наши классные руководители, Марина Федоровна, Валентина Викторовна, Жоя Ивановна, стали нам вторыми мамами. за вашу дружбу, за заботу, за вашу преданность, любовь, за вечную души работу, за все, за все спасибо вам. Дорогие, нас ждет еще много-много открытий, но вы помогли нам понять, есть звание первый учитель и выше его не сыскать. Мы будем помнить каждый миг, наш лучший друг, родной язык, и невозможно стать культурным без родной литературы. Поздравляю Марину Федоровну, Ларису Владимировну и Татьяну Николаевну. Наши любимые Елена Александровна и Оксана Анатольевна. С вами мы могли легко заглянуть за семь веков, военную тактику познать, королей чуть, понять. Путешествовать в веках с вами было просто А. Вам спасибо говорили. Если хочешь в жизни ты воплотить свои мечты, вольной птицей хочешь стать, языки обязан знать. Вы, Учили нас усердно, мы зубрили по ночам. And today we want to say thank you, Анжела Шаковна, Валентина Викторовна, Андрей Алексей Юрьевич. В школе физику ведет наш учитель звездочок Минут здесь все подряд скажет про любой заряд. Потому-то и отметки у нас в журнале, в каждой клетке. Мы вас, Виктория Васильевна, благодарим и спасибо говорим. Учителям физкультуры Николаю Алексеевичу и Оксане ленивы, ленивы были, на физкультуру часто не ходили. Ее мы часто избегали, за это двойки получали. Химические реакции изучать, смешивать растворы. Формулу запоминать, учебник химии листать научили нас легко наши дорогие Зоя Ивановна и Ольга Сергеевна. Дорогая Любовь Ивановна и Татьяна Горила, говорила и в биологии нам интересно все. Прочли учебники и хочется еще. Ведь в жизни мы сами мы природу особи, как выжить особям, узнали способы. Нина Владимировна, география прекрасна без сомнения, особенно, когда вы в настроении. Поэтому желаем вам от всей души, чтобы настроения ваши были хороши. Вот Кто-то с лестницы спустился. Это учитель наш идет. Он нас гоняет и штрует, он патриотов создает. Спасибо вам большое, Георгий Петрович. 啊。哎